Всем привет, меня зовут Стрэндж, и я верю, что люди должны знать правду. После выхода видео про Зону 51, ссылка на данное видео сейчас висит в правом верхнем углу экрана. Многие из вас, зрителей нашего канала, стали писать мне на почту, спрашивая, есть ли у меня какая-то информация про базу Дульсе. Действительно, достоверной информации про данный секретный объект очень мало. Но благодаря внештатной ситуации, которая там произошла, и суматохе вокруг этого, мне удалось получить доступ к секретным материалам, которые проходят под грифом «Проект Открытое небо». Как всегда, с целью безопасности нашего источника все имена изменены, а секретным документам придан художественный окрас. Итак, я начинаю. Парень средних лет сидел за монитором компьютера и напряженно всматривался в ряды пробегающих цифр. Какие-то из них он выписывал в блокнот, а затем снова всматривался в монитор. Предстояло разгрести кое-какую рутину, систематизировать данные, а после подготовить схему по реорганизации Восточного корпуса. Как ни странно, все это свалили на него, рядового сотрудника базы Дульсе в Нью-Мексико. Это великая возможность подняться по карьере. Это твой шанс. Не упусти возможность. В голове так и крутились слова родных и сослуживцев, которые узнали о переводе на закрытую исследовательскую базу. Разумеется, они не знали, на какую базу. Тогда он и сам об этом не знал. Да идите вы все в жопу! От соседнего монитора оторвался второй парень, помоложе. Что случилось, Эндрю? Ты что-то сказал? Эндрю кивнул головой. Да так, о своем. Достал этот отчет. Хочу кофе. Второго парня звали Джеремайя. Он охотно закивал головой. Да, я бы тоже не отказался. Может, сделаем небольшой перерыв? Через час оба парня сидели за небольшим столиком, который был завален папками с бумагами, и пили кофе из одноразовых стаканчиков, раздвинув себе немного пространства на столе. Бумагам этим нет числа, Эндрю? Видел шефа? Сегодня нет. Джеремайя покачал головой. Ходит злой, как дракон. Вчера... хотя подожди. Парень стал ковыряться в кармане белых стерильных штанов и выудил сотовый телефон. Как ни странно, включил YouTube. Вон, глянь-ка, про нашу базу говорят. На дисплее говорили не дать не взять о базе Дульсе, но несли какую-то дикую ахинею про опыты над людьми, про многоярусные тюрьмы препараторские, где содержатся инопланетяне, чуть ли не со всех областей галактики и многое-многое другое. И народ в это верит? Джереми кивнул. Народ верит во все, что покрыто мраком тайны. Также интереснее, только дело не в этом. Это видео, по всей видимости, видел и шеф. Я слышал краем уха. После этого, кстати, режим секретности усилили, не заметил? Эндрю чувствовал, что наступили определенные перемены. На верхнем уровне была усилена охрана. Запретили выход из секторов, к которым были приписаны ученые. А как ты эту запись включил? Интернета же нет. Джеремайя убрал телефон. Это не по сети. Я скачал эту запись, когда был в общежитии. Через 10 дней, наконец, кончается мой контракт. И домой. Но потом-то снова сюда. Не порти настроение, бро. Давай дальше работать. Через несколько минут оба ученых аналитика сидела перед своими мониторами и клацали клавишами по клавиатуре. Это же нужно было додуматься. Инопланетяне, подземная база, секретное исследование. Ну, база-то и правда подземная, но профиль ее вполне определенный. Противоракетная защита территории США, сопровождение и контроль спутниковой группировки над Атлантическим и Тихим океаном, контроль и обслуживание подводных океанских теле- и оптоволоконных коммуникаций, связывающие Америку и Евразию. Да, немногие знают об этом, но материки и страны соединены между собой множеством коммуникаций, и 90% из них проложены по дну океана. А здесь, на Дульсе, огромный центр управления. Ну все, с цифрами было покончено. Джерри, слушай, поможешь мне со схемой реорганизации? До конца рабочего дня осталось 4 часа, а я, похоже, не успеваю. Ты как? Заканчиваю. Да, думаю, ничего сложного. Вдруг где-то издалека что-то прогромыхало. Парни переглянулись. Это еще что за... На стене заголосила сирена тревоги. Закрутилась красная лампочка, отбрасывая на стены яркие красные и светло-розовые пятна по кругу. Тревога. Протокол. На базе регулярно отрабатывались учения на случай различных нештатных ситуаций, но учения оговаривались заранее. На каждом уровне действовал опытный инструктор из вояк. Они были те еще ферзи, подтянутые, сильные, высокомерные.
Говорили, что куда кому. Ты туда, занять места по штатному расписанию. По протоколу Эндрю и Джеремайя должны были покинуть рабочие места своего отделения, закрыть двери на магнитный замок и готовиться к уничтожению информации на персональных компьютерах. Это что, снова учение, что ли? Не похоже. Вводи код, закрывай двери. А я, если что, начинаю копирование информации на закрытое облако. Давай быстрее, не копайся. Но закрыть дверь не удалось. Снаружи ее буквально вопнул внутрь, чуть ли не вышибив Эндрю какой-то бравый морпех. Двумя руками он удержал пулемет, окинул бешеным взглядом помещение и уставился на вентиляционный люк. «Как вы уцелели? Половина сектора передохла. По вентиляции пустили газ». Эндрю и Джеремайя также посмотрели на вентиляционную шахту. «Какой еще газ? Что случилось? У нас автономная...» Морпех заорал, протискиваясь в дверь. «Молчать! Это нападение! Бои ведутся на верхнем секторе! Их там добивают! Но каким-то образом они смогли проникнуть на наш уровень! На, держи!» Морпех сдвинул автомат из-за спины, снял его, перекинув ремень через шею и кинул Эндрю. «На, держи! Держи, я сказал, это тебе!» Солдат вынул пистолет из кобуры и кинул его Джеремайя. Тот неловко поймал пистолет за ствол, ударил палец, и пистолет рухнул на пол. «А ну поднял!» Морпех ткнул в него стволом пулемета. «И живо за мной! На всем коридоре только я уцелел! Прикройте меня!» Но плану Морпеха не суждено было сбыться. Как только он выбежал в коридор, увлекая за собой двух уже вооруженных ученых, прозвучала очередь из автомата. Ну, а может, чего и потяжелее. Солдата прошило и отбросило в сторону. Он был еще жив и потянулся в карман за гранатой. Прозвучал голос на незнакомом языке, а потом раздался одиночный выстрел. Эндрю пытался передернуть затвор автомата, а Джереми стоял как ребенок и держал пистолет боком перед грудью, как будто пытался закрыться им. В кабинет зашли двое солдат. Они были одеты в костюмы из гибких бронепластин. На голове были одеты краповые береты, а лица закрашены камуфляжными цветами. «Бросить оружие, не шевелиться!» Фраза прозвучала на английском, но с сильным акцентом. Эндрю имел опыт общения с сербами, и ему показалось, что это были именно они. Хотя это могли быть и русские. Кто вы такие? Что вам нужно? Это секретная... Эндрю не дали договорить, а просто успокоили прикладом. Джеремайя дрожал и смотрел округлившимися глазами, прижимая пистолет к груди. Один из вторгшихся солдат указал на него второму солдату. «В расход его! Чего встал?» Очередь прошила и откинула Джеремайя к стене. Эндрю закричал, но его грубо встряхнули за шиворот, дали пощечину, а после приложили штык-нож к шее. «У тебя единственный шанс выжить. Ты понял? Кивни». Эндрю кивнул и немного порезался о штык. «Я знаю, у вас должен храниться код единого доступа, известный всем сотрудникам. Если скажешь нам код, то останешься жить. Даю 5 секунд». Никакого кода Эндрю не знал. Он понял, что жить ему осталось ровно 5 секунд. Вдруг у одного из вторгшихся солдат зашуршала рация. Если бы Эндрю знал их язык, то он смог бы разобрать следующую фразу. «Работаем бункер сами, взрывчатка, добивайте сектор. Если есть пленные, то одного тащите сюда за жопу». «Понял. Так этого берем с собой». Когда бойцы выбежали из кабинета, подхватив с собой Эндрю, буквально следом в кабинет вошли саперы с небольшим ящиком, который они несли вместе. У Эндрю складывалось ощущение, что нападающие прекрасно ориентировались в расположении помещений их базы. Он и сам не знал, куда они идут. Сначала они уперлись в конец коридора. Дверь была взорвана. После пробежали по лестнице вниз и уперлись в шахту лифта. Лифт еще работал. Вниз они ехали около 5 минут. Пока ехали, один из бойцов толкнул Эндрю автоматом в спину. «Ты хоть представляешь, букашка, чем вы тут занимались?» Второй солдат смотрел на панель лифта и бегающие цифры. Эндрю дрожал. Первый шок начал проходить. Губа тряслась, слова давались тяжело. Я просто аналитик, я занимаюсь данными логистики и по доставкам, но не знаю я». Солдат молчал. Окрашенное камуфляжной краской лицо было страшным. Глаза горели от гнева. Зубы были оскалены. На секунду Эндрю показалось, что солдат рычит. Неизвестно, что было бы дальше, если бы лифт не приехал в точку назначения. Эндрю вытолкнули из лифта. Здесь он никогда раньше не был. «У нас 15 минут до эвакуации. Группа зачистки должна была отработать». Где-то вдали длинного, широкого, как ангар, коридора велась стрельба. Было холодно. Это был нижний подземный ярус.
Но уже через минуту Эндрю не поверил своим глазам. Из отчета Федеральной службы безопасности Российской Федерации. Нападение на секретный объект на территории США. База Дульсе, Нью-Мексико. При нападении использовался сводный отряд спецназа с отдельным подразделением сербского корпуса генерала Лазича. Цель нападения – пресечение исследовательской деятельности, отбор технологий, по возможности готовых препаратов и компетентных сотрудников. Что касается дополнительной миссии освобождения группы десантников, взятых в плен в Малом Вукуваре, то миссия была не выполнена ввиду невозможности ее выполнения. Десантники были подвергнуты опытам на базе Дульсе, трупы эвакуированы. В ходе боестолкновения был пленен один из сотрудников, Эндрю Тодд, за ненадобностью казнен. Для эвакуации задействованы транспортные вертолеты, захваченные на военной базе ВВС в приграничной с базой индейской резервации. Эвакуация производилась по коридору в сторону мексиканской границы. Приписка. Группа сербов генерала Лазича нелетально ликвидирована в целях пресечения утечки информации. В настоящее время все они зачислены в штат спецназа Федеральной службы безопасности для выполнения специальных и тайных операций. Эндрю шел вслед за солдатами по помещению опытно-исследовательского полигона, разделенного на секции и ячейки. Казалось, на него никто не обращает внимания. В каждой ячейке располагались опытные образцы. Эндрю водил из стороны в сторону расширенными глазами и не мог поверить в это. В огромных стеклянных призмах располагались неизвестные ему минералы, пористые камни, покрытые непонятным налетом, неизвестные ему животные, рептилии и змеи, гигантские пауки. В одном месте он отчетливо увидел гуманоидов, как из кино. Именно эти гуманоиды, как стало понятно, и интересовали солдат. Они чуть ли не на себе стали выносить огромные призмы к грузовому коридору в глубине полигона. Как только у ученого-аналитика возникла мысль о побеге, его группа схватили и погнали прикладами вперед. «Иди, падла! Полюбуйся, что ваши натворили!» Эндрю втолкнули в отгороженное помещение, залитое белым светом. Стены тоже были белыми, но на стенах... ужас! На стенах, закрепленные на крюках, висели 7 голых мужских тел. Их животы были вспороты и разворочены, глаза выпучены, рты открыты в безмолвном крике, полном боли. Эндрю захотелось отвернуться, но один из десантников, громадного роста мужик, грубо развернул его и ударил в затылок. «Смотри, — говорю, падла, — ты сейчас так же будешь висеть». Десантник упер в висок Эндрю ствол, но нажимать не торопился, наслаждался его страхом. «Отставить! Оставим им напоминание. Потом установите термобарические заряды, срабатывающие на движение. Командуйте!» Здоровяк-десантник пожал плечами и пошел отдавать распоряжение саперам. А командир холодным ледяным взглядом посмотрел в глаза Эндрю. В этот момент он понял. Это его смерть. Отчет секретного подразделения армии США. Проект «Открытое небо». База в Дульсе была частично разгромлена неизвестным противником. Передаю на ваш компьютер видеоматериалы, полученные в режиме онлайн, с одной из камер бойца группы изоляции. На дисплее появилась голова молодого ученого. Голова, отделенная от тела и водруженная на стол, на видное место. На его лбу был изображен перечеркнутый американский флаг и какая-то надпись на русском языке. Позже надпись удалось интерпретировать и перевести. Запись оборвалась мощным взрывом. Надпись гласила: «Привет от десантуры». Если вы думаете, что это не доказательство существования инопланетян, то вы правы. Доказательств намного больше. И на нашем канале мы раскроем все тайны и доказательства их присутствия. Подписывайтесь на канал и высылайте мне на почту свои истории, связанные с пришельцами. Контакты вы найдете в разделе о канале. Вместе мы заставим власти всех стран раскрыть всю имеющуюся у них информацию. Ведь люди должны знать правду.